Сегодня в четверг с утра со мной Санта Димополос, девушка, на которую я уже очень давно ждала на своих жовтеньких диванах. Доброе утро, Санта. Доброе утро. Да. <св> Слушай, я знаю, что ты сейчас вообще в тренде. В плане, ты тоже переехала в Калифорнию, Лос-Анджелес. Нет, не ты что, нет, одна неделя. Первый раз в жизни я была в Лос-Анджелесе, и то по работе, даже не успела, честно говоря, ничего посмотреть толком. А что ты там делала? Я снимала клип на свою первую песню. А твоя сольная песня, она будет на английском, она будет на Она русском. будет на английском, я очень хотела именно на английском. Я очень много песен прослушала, на самом деле, и это та песня, которая запала мне прямо в душу, и я уже представляла себе... Себя в ней. После того, как фиагра распалась, я смотрела интервью Константина меладзе который очень как-то жестко сказал, что вот Санта не подходит для сцены. Она изначально была не артисткой. Как ты отреагировала на этот? Ну, на самом деле, я понимаю Костю как творческого человека. Он. Я не думаю, что он имел в виду, что я не подхожу для сцены, но он не ожидал, просто, что я уйду в тот момент, когда, скажем так, я была нужна группе. Поэтому он позлился некоторое время, потом он извинился, все понял, понятное дело. То есть мы, мы на нормальных отношениях. Все. Прям позвонил, извинился за это интервью. А, да? Ну, мы виделись, да, с ним. То есть он просто не имел в виду этого, может быть, но он импульсивный и творческий. И я прекрасно понимаю его, что он может сказать, да, а потом как-то так ну, понять, что он погорячился в каком-то плане. Но я подвела его, я понимаю это, в принципе, и я не обижаюсь ни в коем случае. Из-за тебя почему тогда распалась Виагра? Они уже им надоело искать вам. Мистика, я тринадцатая. Да. Нет, на самом деле просто все к тому шло. Э, группа вот в том формате, в котором она стала существовать, это это было дело времени, когда она просто распадется. Не было того запала, не было той энергии, не было эм, того, ну вот что, что необходимо для артиста, который готов работать сутками, и вот что, не было сплоченности. Вот это самое главное. Дивись далі. Чи правда, что Санта Дімополос та Ганна Сідакова змовились заради піару?